Однажды я встретил бездомную кошку. Как ваши дела? Ничего, понемножку. Я слышал, вы тяжело заболели? Болела. Так значит, лежали в постели? Лежала на улице много недель. Бездомной, мне некуда ставить постель. Подумал я, странно, что в мире огромном нет места собакам и кошкам бездомным. Вы слышите, кошка? Пойдемте со мной. Темнеет, и значит, пора нам домой. Мы шли с ней по улице, гордо и смело. Я молча, а кошка тихонечко пела. О чем она пела? Возможно, о том, что каждому нужен свой собственный дом. Птица кружит над свитым гнездом. Мишка берлогу мхом устилает. В синем пруду рыбка играет. Каждому нужен свой собственный дом.